Ну опять-таки метод кнутая пряника, как бы плетка здесь выпала, но при этом как бы и собака, и дерево, то есть все равно как-то, как я говорю, пиздит, пиздит при mm -hmm. этом все как-то пытается там что-то где-то, ну что такое, тихоря может. Вот они уже делают так же, России, я не знала, я даже уже об этом думаю, знаешь, может как-то уже там пытаются Зеленские сами по себе где-то что-то это. это было а тебя тут... было уже непогано. Да-да-да. Да, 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 да. Даже не буду показывать. Ну... Ну, хотя тут карта тучи, у нас тут как раз таки про ракеты, ПВО и так далее. Ну, карта косы падает. Есть какой-то вопрос там, действительно. То есть есть. Карта крыс, видишь? Угу. Ага. То есть я таки. В плане про зупинки, самых поставок. Чи зараз буде знайдена якась альтернатива поставки, скажімо, з інших країн, чи дійсно зараз буде трішечки скрутно з цим? Сподіваюся, що так воно і буде. Ну, в принципі, ми правильно там нагадали ракети по Росії, там якраз успіховий падав тоді е, тут карта хаос, да, дом і карта ключа. Тобто тут говор, говориться про те, що ми якось знайдемо вихід з положення і будемо своє робити. Все одно, коротше, у нас все буде працювати на експорт. У нас все буде своє, все повністю. І це дуже круто. Я розумію, що треба часу багато для цього всього, але коротше, рано чи пізно у нас все задовбе. У нас і свої ракети будуть, і дрони, і навіть ядерка буде своя. Того, ж не просто знаєш, це краще, ніж від когось чогось чекати. Це так. Ми чекаємо, але робимо. Про ну, що своє. ти так, говорила так, давно? що, що? Так, Ми тільки є. на себе можемо полягати. Да. Так воно зараз таке є. Я впевнена, що ми зараз чекаємо, там, типу, чогось. Але під шумок робимо щось своє, розумієш? Я впевнена. І це правильно, я вважаю. А покажіть, яке відношення Трампа з Путіним. Є. Письмо, Общення є, вишни. Письмо одразу падає. Є общення, є контакт якийсь. то став. корабль. Хорошо, по-прежнему покажите мне, все-таки Трамп э, нам друг или враг для Украины сейчас? Как вы это видите? Коса, я, сердце и ключ. Откройте мне карту Луны. Секундочку. Дом и звезда. Солнце и башня. Зеленский, секундочку, Зеленский. Сейчас к Зеленскому отношение. Настоящее. Всадник. Ребенок. Ну, как, понятно. Как к Зеленскому. Вот молодой парень. Давай я так скажу, да? Угу. Дерево. Но все равно, видишь, типа карта дерева, корни. То есть он как-то, конечно. Не скажу, что прям супер неплохое, это неплохое отношение. Очень странно все. Но сам а Зеленский как Трамп носит. Это очень странно все. Кольцо. Птицы. Дорога. Ну, видишь, Зеленского все равно с ним мнение расходится немножко. Дорога. Но все равно неплохо, видишь, падает. Непогано по отношению до нас? Ну смотри, то есть карты как это показывают? Они показывают, что он типа излишне безэмоциональный, бессердечный. Понял там карта? Но, но при этом как бы он не падает врагом. Это, но, это очень странно все максимально. Я до сих пор не могу понять, понял эти карты? То есть я не понимаю до сих пор. Типа, что он безлишний э, без, без эмоциональный, бессердечный, без но при этом, как бы, не падает, что он враг. То есть тут тоже очень может, какой-то он просто. Только характер где-то странный, может, какой-то, я не знаю. Мне не нравится вот этот кривой рог вообще на июль. То есть, я когда mm -hmm. кривый рог настраивалась смотрела, там мне при глазами свечка сразу поняла, это что будет в июле какой-то такой плохой обстрел кривого рога. Но там как-то падало параллельно, что может быть, что связано, типа, как повторят паутину какую-то, что-то будет такое, типа, похоже. Типа, уже Россия будет на территории Украины? Не, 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 -не. мы, мы, мы. А, мы повторим. а они, типа, обстреляют, да, что вот такое, но, я не знаю, мне как-то не нравится. И по Сумщине, когда смотрела, по Сумам тоже мне не нравится. Вот прям показывали ту же самую улицу, куда уже были прилеты, где люди загорели в этих автобусах, вот то же самое. Не, не знаю. Кто нас спросил про Житомирщину? Карта дерева. Птички. Э, тут карта этот падает, типа корабль, щип. Э, я думаю, что тут касательно... Во-первых, будет снова какая-то херь связанная с этим, с Чернобыльской станцией, может быть. Вот карта звезды, здесь карта дома. Опять Чернобыльская станция, это июль. И, может быть, новости про... Там дороги выпали. Я думаю, что могут быть новости про наступление Чернобыльской области снова, но я пока не вижу ничего такого опасного, прям чего-то. То есть могут быть какие-то новости. Может, какие-то дорогешники или что, типа, того или снова будут накаляться. Понял? Накаляться все, что белорусы собрали, там какие-то эти. Забейте на это пока что. Кременчук останним часом постоянно под обстрелом, и какие прогнозы для этого места. Ну, по Кременчугу я вчера смотрела: типа там я примерно понимаю, куда они били. Я просто не могу это говорить. У них целенаправленно было, типа, куда они били. Вот. Спеціально було зроблено. Місцеві точно знають, про що. Я думаю, це так. Так, да. і прямо это це за этого було. Те ж что що а, всегда они про стара Константинов. Ну, я не можу как бы, нічого нового ответить, тому що, ну, зрозуміло, вони куди не б'ють. То есть тут що э, мені говорить? А, також просили подивитися Лубни теж, Полтавщина. Вот підписник сказал, что самому ему постоянно сняться сны про большую а, количество ракет и шахетов над местом. Пока клевер падает. Ну, карта леса, единственное, что... Ну, карта леса и карта сердца здесь про... И ключ. Это про наводчиков. Тут конкретно про наводчиков говорится. Тут не говорится про обстрел, а про наводчиков. Очень много в городе наводчиков. Сердце и леса и ключ еще падает. Подразделяют информацию. Вам бы наводчиками заняться. Ну, всадники, всадники гора, гора падает, но ну, я бы не сказала, что всадники гора. Тут, может, два, тут трактовать можно и так, и так. То есть всадники гора, по сути, можно сказать, что в принципе это и происходило уже. Ничего нового, то есть нет нового mm -hmm. движения. Потому что карта горы она говорит о том, что обстоятельства тяжелые просто поняла очень. Или там еще карта Джентльмен да, падает, то есть типа и гора. То есть говорится о том, что, по сути, ну, Трамп на Зеленского не надавит особо. Не будет успеха иметь, понял, давление Трампа на Зеленского. Давай так еще могу трактовать. Ты станешь справді найбільш местом в Украине. Так. Я не думаю. То есть, видишь, карта падает, ну, клаус, да, хмары. Туча. Я уже забыла, как на русском будут хмары. Это приятно. Ты понял? Ну, интересно, ладно. Короче, Медведь падает, и карта Якоря. Вот. Нет. Нет. Карта медведя она уже покрывает. То есть, она уже говорит о том, что у нас достаточно все равно будет защиты всегда. В Киеве нет. Нет, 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 нет. А касательно... О, я ответила на два вопроса твоих. Про захват, попробуй, пожалуйста, Фи и Я помню. Опять якорь, всадник. И снова, все равно, якорь, всадник и медведь. Нет. Все равно найдется возможность Киев защитить всегда. Что Киев это столица. То есть я вот, бы... а какая вообще, какая область самая опасная? Будет, в принципе, в ближайшее время в Украине. А ключик я поняла. Дом, звезда и ключ и крест. Ну, звезда у нас, если мы если мы э, Таро миксуем с Ленорманом сейчас, то звезда это у нас Запорожская область, все-таки Запорожье. Что звезда, она показывает именно атомную станцию часто. И карта ключа, видишь, падает. Короче, те места, там, там где у них есть сейчас ключ от города. То есть, по сути, Запорожская область, да, это Херсонская область, Харьковская область, Донецкая, Луган. Ну, все таки звезда я трактую, если Таро Роберем, я трактую это больше, как Запорожье всегда. Звезда. Именно да. На Киев звезда не выпадет. Но карта дома падает, потому что, ну, Украина — это дом, то есть это не на Киев конкретно, поняла, выпала. То есть по Ленорману вот карта гор — это западная регион. Я уже поняла, что недавно мы раскладывали, выпала карта горы. Я думаю, что это? Что это за обстрел такой? Что это за гора? Проигралась так, что на запад летели все ракеты. То есть карта горы это уже я уже поняла Полинорману это западная область, понял? Тут карта дома. За Парижем что думаю. это? Это наступы больше, чи обстрелы? Ну я спросила просто про опасность, На то есть, я не спрашивала конкретно, да, да, сейчас да, не нахвалю обстрелы, че то я сейчас просто, то есть оно в совокупности, наверное, как-то карты показывают. Все-таки вот так вот карты еще. Почему так может быть атомная станция? Поняла? То есть, почему так может быть? Все-таки, наверное, карты это именно э, воспринимают.